О, что за вещь, сокрытая для всякой тварной сущности, и что за свет в уме моем, ни для кого невидимый, что за богатство дивное, которое никто из нас не в силах на земле найти и как-то удержать в себе. Для всех неуловимое, для мира невместимое, оно всего прекраснее, вселенной всей желание, и всех предметов видимых настолько вожделение, насколько Бог прекраснее всего, что в мире создал Он. Любовь к Нему томит меня, но как Он мне не видится, то весь внутри пылаю я, горю я сердцем, разумом, вздыхаю непрестанно я, хожу полимой жаждою, и там, и здесь ищу Его, и не могу нигде найти возлюбленного Господа. Оглядываюсь часто я, пытаясь увидать Его, желанного души моей. Господь же, как невидимый, совсем мне не является. Когда же я рыдать начну и плакать, как отчаянный, тогда Он весь мне видится и зрит меня всевидящий. Я в трепет прихожу тогда, и дивной красоте Его дивлюсь и поражаюсь вновь тому, как небеса открыв, ко мне Творец склоняется и славу несказанную и чудную являет мне. Не может ли кто более еще к Нему приблизиться? И можно ли вознестись туда, к безмерной высоте Его? Когда я размышляю так, Он сам внутри является, блистая в сердце немощном, меня Он озаряет вновь бессмертным осиянием, все органы телесные лучами освещая мне. Всего меня объемлет Он, всего меня целует Он, себя же отдает всего мне, грешнику великому. Любовью насыщаюсь я безмерной красотой Его, божественнейшей сладостью, блаженством наполняюсь я. И света причащаюсь я, и к славе приобщаюсь я. Сияет все лицо мое, как Бога лик любимого, все органы телесные бывают светоносными. Я, грешный, становлюсь тотчас красивее красивейших, богаче богатейших всех, сильнее силачей земли и больше всех царей земных. Гораздо благороднее, чем все, что в мире видим мы, земли и что на ней живет, и небо, и всего, что в нем. Вселенной всей Создателя внутри себя имею я. Ему же подобает честь, хвала и поклонение во веки бесконечные.